Так, добрий день студія, добрий день Україна. Ми знаходимося в Гельсінкі, столиця Фінляндії. Ось тут ми бачимо парламент фінський. Пересуваємося. Я, звичайно, не професійний режисер, знімаю просто на телефон. І хочу вам дещо показати. Ось тут, на сходах парламенту Фінляндії, знаходиться росіянин який оголосив голодування проти політики кремля проти політики путіна вибачте за якість бо дощ володя скажи пару слів на англійському з якою Ні, зачем на англійському на ти з тут знаходишся? Ну, цель моя наверное, зараз близька любому и очень многим россиянам и огромному числу людей, которые поддерживают Украину, это сделать все возможное, чтобы освободить Надею Савченко. Вот что мы, каждый из нас, обычные люди, можем сделать? Трудно что-то придумать более сильно, чем политики, которые, например, первые лица Европейского Союза э, сфотографировались и передали петицию вот с таким же плакатом Путину. Требуем освободить Савченко. Я просто надеюсь, может быть пресса, может быть люди сумеют надавить на финский парламент и такого же рода акции может быть пройдут и в других странах, где люди будут давить на свои парламенты, требовать во-первых, объявить Путина военным преступником, прекратить всякие с ним взаимоотношения, танковлю. Может быть это или угрозы этого заставят Путина выпустить Савченко. Все, я сейчас не говорю о том, что надо остановить войну в Украине. Это само собой. Но я не настолько себя ощущаю сильным, чтобы на это влиять. А вот на чтобы повлиять на то, чтобы освободить надеюсь Савченко, вот что я могу сделать? Я сам объявил гладок. Спасибо тебе большое. Слава Украине. Слава Украине. Героям слава.